Так, опять Undertale. Давайте играем. Так, и вчера... Э, фу ты. И мы говорили, спасем ли мы дружка. Он падает. Нет, упал. Нет. Мы не успели. Нет, дружище, он упал. Мы не спасли мы козлы. Не хотел его, козлы. Я хотела спасти, я просто... Слишком много был там. Не, но он живой, потому что его спасла да и в этой серии мы будем с ней драться. Надеюсь, там хватит нести. Смотрите на этот глаз, это ужас. ТЫ! Ах! Ах! Блин, вы посмотрите на ее глаза! АП! что это за рыба сумасшедшая? Она меня пугает, люди. Люди, помогите, меня пугает эта рыба. Сохраняемся, пырика. Я попытаюсь с ней подружиться. Я знаю, какой не убиваю победить, но... Ну а давайте будем предлагать... Давайте вот этого... Вот. Думаю, даже эта битва зайдется на два выпуска. Так, не знаю, что это означает. Напишите мне в комментах. сейчас вам слово, чтобы вы успели переписать. Вот, видите? Где сердечко, вот да, это да, что значит? То я знаю, что отводить удары. Ну, то есть сигнал... Ну, говорить, что у тебя есть слабые удары. Опа. Я могу сделать я могу делать то, что я могу ну, сделать. Но... Что кажется, что можно еще как-то победить Андай? Потому что я знаю, что и как-то, может, так она сняла рыцарские доспехи. Давайте, ребят, сейчас когда так пройдет я переведу вот, вот, вот это вот, вот это вот, вот это вот. переведу, вернусь. Ребят, я поняла это умоляю, но. Так что мы будем видеть, что у него очень слабые атаки. Типа ты собачка, бай, ага! Я ее уже все атаки знаю. практически наизусть. Хочу. На зубок, блин. От зубов отскакивает. вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, право, право, лево, вниз, вниз, бок, бок, бок. Я не могу это говорить быстро. Ой, нам нужны конфетки. На искрем сидим. А, помогите! А мы опять тебя умальнули. Ну вообще думаю сначала мы говорим, что она слабая, потому мы ее умоляем, потом говорим, что она, что она слабая, слабую моляем, я не понимаю ничего. Она ее увернула, не понимаю, на ее лицо. Что это такое за человек, ты такой дранючий, да? Мы Будем говорить, что она слабенькая, потому что она не слабенькая, мы будем дразнить ее, короче, я с силой. Ба мы сдохли. Ребята, мы сдохли. Ребята, мы сдохли. Так, будем говорить, короче, все время, что она слабая. И... Не знаю, там какой-то я знаю, что... Или умоляю говорить, может, или, или, или что я слабая. Ну, давайте еще все время будем говорить, что она слабая, и может быть что-то новое появится. Подеремся. Давайте вот это все время будем. Она всем горит, нужно снимать атаки в лицо. Нас это, наверное, протянется на два даже выпуска, ребят. Я такая у нас она знает, сильная. но есть боссы и посложнее. Убивать вообще боссов легче простого. Вот со мной не знаю, как еще бороться. Только она от этого, думаю, нашим другом не будет. А я хочу именно, ну, чтобы потом заслужить хорошую концовку. Вот это как она так быстро мне меня убивает. Там берет так быстро убивает, ребят. Как это сделать? Как это пройти? Я без понятия. все время убегала, тандай. Ну, бегала. А вот стал убежать. Ребят, мы тут не убежать. Но мне кажется, что нужно так, чтобы она стала нашим другом. Хотя... Давайте так и сделаем. Мы бежим от нее. Мне лень сейчас не бороться сейчас. Нет, вот, лень делать так, чтобы она стала нашим другом. Давайте будем ее умолять, потом, да будет шанс, убежать. Типа, пожалуйста, андай, не надо, пожалуйста, андайн, Андай, пожалуйста. А! Умоляем его Что я тебе сделала, Андай? Никого еще ни разу не прикончила за эту грусть. Зачем ты на меня напал? я, я себе что-то сделал, он дуин! Тупая ты рыбешка! А пока! До свидания, до свидания! Бай-бай, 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 бай Ты не убежишь от меня. Ой! Подождите! Он дам нет немного хп, почему? Мы что не били? что не убили, верно, ребят? Да. Давайте попробуем вот эту всю игру, попробуем все время вот такой умолять. И все. Вот пока что будем умолять. Вот ее сердце что-нибудь проснется, и она станет нашим другом. Вот, все, давайте дальше умолять. Мне кажется, Видите, у меня лицо изменилось, я сказала, стоп! Значит, ей это не нравится, будем, значит, еще делать. Не, пока что не будем бегать. Вот скажем снова, вот, э, умолять будем. Мне кажется, это все-таки как-нибудь на нее все-таки и подействует. Вот подскажут мне что-то, что это что на нее подействует. Я хочу, чтобы она подействовать. Давайте крем сожрем. Вот, видите, это ее немного раздражает, значит, что мы все время умоляем. Вот мы хоть и молимся, сейчас? не умолять, но легко все можем были только что бегать на леде. Будем дальше умолять, идем. Дальше. Я вижу там та-та-та, все такое. О! А! О нет. Да нет, все равно что. Еще умоляем. Вот опять умоляю. Вот давайте будем ее все время умолять. Скажем, что вы такие слабые. Пожалуй, хотя мы и так слабые Ха-ха. Ребят, сейчас запись уже прикончится, но ничего, не волнуйтесь. Еще скоро выйдет. А, пожалуйста, не... А, ребят, будем драться с Андай той же методикой в следующем видео. До свидания, мои дорогие друзья!